Почему мужчины храпят? Это секретная информация. В 2012 году ЦРУ обнародовал документы проекта HRAP-Link. И что там? Смотри, весь наш мир — это матрица. Днем мужчина — обычный человек, но ночью он становится узлом глобальной мужской сети передачи данных. HRAP — это не шум, это зашифрованные пакеты информации. И что они передают? Тактические данные. Где дешевле купить сверло, как правильно класть плитку, кто такой дядя Витя. Тогда как объяснить женский храп? Это болезнь.